Я хочу, щоб ці облески додали вам настрою і сил робити добро. Пані Віра, ви молодець! Приміті, пожалуйста, вашу награду заслужену таку. Прийміть її. Її вручить Ірина Лисенко, голова правління нового каналу, та Олександр Швець, головний редактор газети Факти. вера вы не просто не смирились с неизбежным вы научились с этим жить вы научили жить с этим вашу дочь и не просто жить а жить полноценно и более того вы учите этому других вот я могу просто единственное сказать вы несете свет в этот мир спасибо вам Друзья, дорогая пани Вера, знаете, у нас э, есть анкета фактов, и последний вопрос заключается в том, что мы спрашиваем известных людей, верите ли вы в то, что красота спасет мир? Каждый отвечает по-разному, и, наверное, в какой-то степени красота спасет мир, но наш мир и нашу страну одной красотой уже спасти нельзя. Поэтому я, например, считаю, что нашу страну, наш мир могут спасти такие люди, как вы. Такі люди, які обладають мужеством і красотою. Спасіба вам за я, Ірина Лисенко, Олександр Швець та пані Віра Ремажевська. Це гордість країни 2010 року. Пані Віра Ремажевська, дякуємо вам. хочу сказать вам, Вера, что сюрприз следующий для вас. И, конечно же, это будет на сцене ребенок. Ее голос удивительный и редкий. Это Соломея Лукьянец. Мы ее наградили. Она лауреат церемонии гордой страны 2010. Встречайте.